Славянские военные ремонтируют детсад номер 20, меняют крыши уличных павильонов. Работають в рамках гражданського воєнного сотрудничества. Тут ми розуміємо, що ми вкладаємо свою працю в майбутнє нашої країни, бо підростаюче покоління це основне за що ми тут і стоїмо і на передовій, і тут в тилу теж. У нас об'єктів таких дуже багато, на жаль, бо багато із минулих років не, не зроблено, навіть не, не кажучи про війну. І війною дуже багато зруйновано. О том, что детсад нуждается в помощи, военные узнали от местных волонтеров. Обратились к военным, мы им вместе давно работаем уже, мы им помогаем, они нам помогают. Ну то есть время есть свободное, вот, ребята сразу согласились, то есть и спасибо им. Моя задача уже как бы если не с этим подразделением, там с другими постараемся, чтобы все вот четыре навеса сделать, плюс и по другим садикам такие же обращения. Поэтому те ребята, которые, слава богу, там не воюют и есть свободное время. Ну, будем просить начальство, чтобы разрешило их командиров, чтобы задействовать. Поэтому. Как говорят воспитатели, благодаря отремонтированным павильонам детям будет здесь комфортнее. Буквально вчера мы обратились за помощью в эту организацию, и уже сегодня люди приехали и помогают нам не только своей физической квалифицированной помощью, но и недостающими строительными материалами. Теперь в любую погоду дети могут гулять на открытом воздухе, потому что павильоны будут в хорошем состоянии. Сергей Горбатенко, Славянск, общественное ТВ Донбасса.